Уважаемые коллеги и участвующие в этой конференции, сегодня я хочу обратить ваше внимание на очень важную и полезную проблему ущемления прав национальных меньшинств в Таджикистане. Эта тема становится все более важной, поскольку в мире наблюдается рост недовольства и протеста, связанных с правами меньшинств. Таджикистан, как и многие страны Центральной Азии, имеет богатую и многонациональную историю. После распада Советского Союза в 1991 года республиканская идентичность стала доминирующей, что привело к возрождению таджикского национализма. Этот процесс часто сопровождается маргинализацией других этнических групп, таких как памирцы, узбеки, карлуки, киргизы, русские, лакаи, цыгане и другие. Страной в основном управляет этническая группа с местности Куляба, особенно из Андалинского района, где родился президент Таджикистана Эмомали Рахмон. Важный факт: страна находится в руках клана и его односельчан. Буквально все ключевые должности, особенно силовая структура, находится в руках этой этнической группы. Не устаю повторять, что Таджикистан сохраняется авторитарный политический режим, который, как правило, не требует никакой оппозиции и инакомыслящих. Это касается не только политических партий, но и этнических меньшинств. Права и свободы некоренной части населения часто ограничиваются. Власти используют национализм как инструмент для укрепления своей позиции, что приводит к ущемлению прав тех, кто не идентифицирует себя как таджик. Например, в Горно-Бадахшанской автономной области за последние годы из-за давления и репрессий режима многие люди вынуждены были покинуть в целом страну и вынуждены просить убежище в других странах. К сожалению, социальная и экономическая ситуация в стране также играет важную роль в ущемлении прав национальных меньшинств. Высокий уровень бедности и безработицы часто приводит к тому, что меньшинства становятся жертвами дискриминации при получении образования, здравоохранения и других социальных услуг. Культурные и языковые барьеры служат дополнительной преградой для интеграции национальных меньшинств в обществе. Например, язык государственных учреждений таджикский ограничивает доступ к важной информации и услугам для других этнических групп. Это также негативно сказывается на возможности меньшинств участвовать в политической жизни страны, что удобно для наших властей Таджикистана в данное время. Последствия ущемления прав национальных меньшинств могут быть разрушительными и может привести к войне. Они включают в себя растущее недовольство среди населения, что может привести к социальным конфликтам и усилению выхода любой за пределы страны в поисках лучшей жизни. Спасибо большое.